Приветствую! Сегодня рассмотрим такой момент, как сделать в рамках фасадов профили таким образом, чтобы вот когда рамка стыкуется, вот здесь вот профили сходились, то есть фрезеровка по краю рамки, не прямой, как вот здесь идет, а сфрезерован, чтобы она здесь вот сходилась аккуратно, красиво, как будто это сделано специальными фрезами. Значит, каким образом все это будет происходить? Ну, для начала я просто сделаю эту фрезеровку. Вот здесь у меня настроена обычная полукруглая фреза, которая как раз кромочку может красивую дать. И сейчас эту кромку я сделаю. Итак, сейчас задача стоит. Здесь вот у меня получилась вот такая фрезеровка с небольшим бортиком. И задача стоит состыковать вот эти вот планки таким образом, чтобы здесь было ровное соединение, а здесь вот под углом 45 сходились вот эти две фрезеровки. Для того, чтобы это сделать, я сделал вот такое вот дополнительное приспособление для пилы. Оно сделано по принципу вот того большого распиловочного приспособления. Просто оно здесь короткое, ну и как бы так полегче. А принцип тот же самый. Также планочки для пазов. Ну, планочки, чтобы здесь они ходили. И с одной стороны сделан угол 90 градусов. А с другой стороны, вот здесь сделан угол под 45 градусов. То есть, чтобы можно было пилить таким образом. И далее, в общем, задача стоит следующая. Нужно вырезать вот эту часть. То есть, вот эту вот область нужно срезать так, чтобы здесь вот 45 было, а потом вот эта часть также стыковалась под таким же углом. Разметка здесь будет следующая, то есть горизонтальный профиль я ставлю рамку вот таким образом, и вот здесь вот делаю отметку. А вот на этой части прикладываю профиль к краю. И получается вот бортик, где есть, он с краю должен быть. И вот на этой части делаю вторую отметку. И теперь настраиваю пилу на угол 45 градусов. Так, пила наклонена сейчас. И высота вот эта вот, высота зубьев выставлена таким образом, чтобы вот этот зуб был до бортика, чтобы он лишнего не спилил. И далее просто прикладываем, отводим, то есть смотрим, где она заходит у нас. Краешек отметили, приложили линию, и сейчас отпиливается здесь. И потом отпиливается вот на этой части. То есть здесь получается как бы угол нужно сделать вот в эту сторону. То есть с обратной стороны порезки делаю. На детали, допустим, с этой стороны будет вот так. То есть фрезеровкой вперед. С другой стороны фрезеровкой к упору. И сейчас обрежем. Так, ну вот получилось как раз до бортика. И сейчас задача удалить вот эту часть. Ну, как бы удалять ее можно разными способами.
просто, допустим, сколоть, спилить, там, сошлифовать, еще как-то. Можно на пиле на этой же сделать, перевернуть данное приспособление, выставить высоту, чтобы было вот, скажем, до бортика, а лучше даже чуть пониже, чтобы потом можно было поточнее подшлифовать, и аккуратненько срезать вот эту вот часть. Выставили глубину и просто последовательными движениями отпиливаем лишнее. Получается вот такая картина. В дальнейшем вот таким образом это стыкуется. То есть здесь можно на шканты делать, как я показывал. Либо это может быть шиповое соединение, допустим, такого плана. Ну, примерно здесь не совсем точно отпилено. Вот. И соответственно далее уже делаются пазы. И все это вместе собирается. Ну, как видите, здесь дополнительная фрезеровка дана в этом примере. В дальнейшем будем делать фасад, я вам покажу уже, как это в фасаде. Не просто вот, что это операция такая, а как это делается при изготовлении фасада целиком.